Привет. Мгм. Да, да, здравствуйте. Я недавно смотрел с вами ролик. Да, даже сегодня, по-моему. Да? Вы смотрите мой канал? Мгм. Нет, нет. Нет? Вы же из Украины, Ну да. а я из России. Ну и что? У меня 15% зрителей из России. Да. О чем у вас канал? О россиянах? О чем же еще? А, О том, как они то есть, относятся к войне, что они говорят по этому поводу, что говорят? как они едят на камеру, например. Нет, ну извиняюсь, да, я просто мандаринку пока листал, очистил. Вот, поэтому М. просто сок слезнул. Ну, у вас Ну, какая-то есть тема для разговора? да нет, нет, на самом деле нет. У меня А есть. вас я увидел все, что хотел. Ну, хотите, спросите. Вы же вопросы задавать умеете. Вот. Но у меня сейчас такое Вопросы все настроение. задавать умеют. Ну, задайте. Зачем Россия напала на Украину? Когда это случилось? Ну, как вы считаете, когда бы не случилось? На моем веку, вот я 81-го года рождения, Россия не нападала на Не Украину. нападала, да? Войны никакой нету с Россией, российских войск в Украине нет. И не было. Войны никакой нет с Украиной, и российские войска в Украине есть. Мгм. А как же так случилось? Как они там оказались в Украине? Ну, так, Украина перестает существовать как государство, и поэтому Мгм. Россия, как адекватный какой-то, я не умею формулировать вот эти вот фразы, э, как адекватный участник действий по разделу мира, должен как-то реагировать, когда какое-то говно подступает к ее границам. Вот так я назову это действие. Совсем непонятно, что вы сказали, но давайте Ну, с вами формулировка, да, разберемся. да. Вы Давайте. сказали о том, что Украина теряет свою суверенность, да? Как-то так. Государственность. Ну, государственность, да. Почему вы решили, что она ее теряет? Нет, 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 нет. А почему вы так отнеслись к этому? То есть вы государственность поменяли на суверенитет. Суверенитет Украина не потеряет, потому А что что такое суверенитет? независимость Независимость. А как может независимой быть страна без своей государственности? легко, Каким образом? легко. Когда ей это позволят сделать. Кто позволит? Ну, допустим, автономия. Так автономная может быть область, может быть республика А, автономной. так нет, так Она не является суверенной. да, почему? Почему? Ну, потому что суверенным может быть только государство. Нет. Нет? В плане Украины нет. Нет. Э, Когда, Мгм. допустим, смотрите, как создавалась Украина, неправильно. Поэтому Вы все так считаете, формулировки да? абсолютно. А Когда Россия правильно создавалась? правильно, правильно Правильно. А государство как было она не создано, создавалась? подождите, я отвечаю на ваш вопрос. Мгм. Украина как государство сформировалась неправильно. То есть оно Так. по каким-то причинам определенным. То есть я не Ага. знаток истории, я Хорошо, простой неправильно, я человек. понял, неправильно Украина, по вашему Да. мнению, образовалась. И, А как и, и, образовалась э, Россия? Как она образовалась? В результате чего? э, Россия образовалась в результате э, дуновения ветра, шелеста листвы. Дуновение ветра. Дунул ветер, появилась Россия. Так. А
Бога. Россия от Бога. От Бога, как вы это определили? Потому что все, что в России, все от Бога, а все, что нам навязывают, все от лукавого. Мгм. А как вы это определили, что оно от Бога? Бог как вам в ухо нашептал? Нет, абсолютно нет. А каким образом вы Смотрите, определили? смотрите, как я уже ранее сказал, я родился в СССР, жил, играл, ходил в лес, созидал, не Потом было телефонов. бессознательного. Я Нет, про нет, да, Россию, а вы мне как вы росли в СССР. Это абсолютно неинтересно. да стоп, ну я и рассказываю, то есть с чем я перешел, 91 год, А какое то есть мне это было имеет 10 лет, отношение к Богу вот. и к Ну, Бога в СССР же избранности России? не было же Бога в СССР, правильно? Ну, если вы так считаете. А разве церквей не было в СССР? Были. Но Бога в них Но не у было. нас в моей деревне не было, да. Меня Мгм. крестили на квартире у моей подруги. Мгм. Так крестили же, правда? Крестили, Значит, церковь крестили. была? В соседнем селе, да. Вот. Мгм. Но Так суть не в получается, этом. подождите. Если Бога Нет, нет. в Советском Союзе не было, значит, вы не крещенный? Это незаконное крещение, это не от Бога, наверное, от лукавого? Нет, нет. Мы же Нет? за корни говорим. Мы начали свой Не, я диалог, про корни вернее, вообще вас не спрашивал. обсуждение вопроса, как Россия появилась. Я сказал, что Россия появилась от Мгм. Бога. И потом Мгм. я переключился на себя, потому что Не, я вы не в данном переключайтесь, вы о контексте... Боге и о России, пожалуйста. Нет, нет, нет. Нет. Как я могу за Россию говорить? Кто я? Я гражданин. Поэтому я могу Мгм. от себя, как от гражданина, вам что-то сказать. Мгм. Так, Правильно? так как Или вы нет? все-таки определили, Или что я Россия должен... это от Бога, а не от дьявола, например? Как вы это определяли? Ну, как определил по всей своей жизни. То есть я ездил в разные страны. Мгм. Ну, не был только на других континентах, как бы, был только на нашем континенте. Вот, но я вижу вот это все, То есть что вы разлагает душу. вы сами решили, что Россия от Бога, да? Конечно. А скажите, вы допускаете мысль, что ваше мнение может быть ошибочным? Нет. На данном Нет. этапе Вы нет. уверены, да? Да. Пока И вот я уверен на 99% сейчас, но у меня есть Мгм. 1% мыслей, что может быть Бога больше на других континентах. Неужели Но, даже вас сомнения посещали? да, да, абсолютно. Потому что я там не был, я не могу за это говорить. Вон оно что. А там, где вы были, там Бога нету, ну, за исключением России, да? Абсолютно нет. Я понял. 5 европейских стран, несколько азиатских, Мгм. и, ну, там Дальний Восток, Китай, ну, только Китай. Ну да. А раз она от Бога, значит, она должна диктовать свои условия другим государствам, да? Которые в сфере ее влияния, да. Да. И приходит на чужую землю, например, в Украину, и с именем Бога на устах, как говорится, убивает людей. Нет, на чужую землю Россия никогда не приходила. А Украина это же ваша земля, да? Да. А как вы об этом узнали? Откуда? Как узнал, Мгм. потому что очень много людей умерло за эту землю, русских. За Украину. Так. Но умрет еще больше. Это ж не означает, что это ваша земля. Если Нет, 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 нет. подождите. Если немцев в Советском Союзе во время Второй мировой войны очень много погибло, это значит, что эти земли принадлежат немцам? Так, стоп. Немцы не на свое пришли.
А мы-то сейчас о своем разговариваем. Мгм. А как в вашем понимании государство Украина есть или нет? Нет, Нету. А было оно? нет. А зачем же Россия тогда границы Украины признавала, если ее не было? Вы же понимаете, что вы разговариваете с дилетантом в плане политики. Ну, как бы Я знаю, я не буду что у меня характеризовать, с кем я разговариваю. родственники, да, родственники в Крыму живут. Ой, Мгм. в Крыму. Господи, подумал не о том, наперед немножко. У меня родственник живет в Луганске. Мгм. Вот. Всю свою жизнь прожил Мгм. человек. То есть он мне, ну, почти отец. Мгм. И это значит, Вот. если в Луганске живут ваши родственники, это значит, что Луганск ваш. Нет, нет, нет. А как? Это значит то, что есть какая-то информация, есть общение, есть то, что нас объединяет. Мгм. А есть что-то, что Есть, разъединяет? э, разъединяет, конечно, есть политика. Мгм. Но про нее Так. говорить я не могу, потому что это дело ущербных. В чат Мгм. рулетки обсуждать политику. То есть Вы себя есть, конечно, блогеры. ущербным не э, считаете, надеюсь, нет? Ущербным? Да, нет, конечно. Нет, Я конечно. простой. Простой российский человек, да? Да. Мгм. Как вы думаете, вот вы про Бога там вспоминали, что Россия Богом там выбрана. По Да. библейским заповедям убивать это грех? Смотрите, вы про Библию. Я про Бога, вы про Библию. А это разные вещи, А, видимо, да? Конечно, конечно. У А всех в Бог чем свой. разница? Бога нет в Библии? Я крест снял, сейчас скажу, вот только не наврать бы, потому что я всегда правду говорю. Я снял крест 5 лет, так, 6 лет назад. Мгм. И что это значит? Это значит, ну, про Библию я сейчас считаю совершенно неуместным говорить. То есть, ну, если только в плане книги. Ну, Ну, и вам Бог дал право убивать украинцев, я так понимаю, да? а, а украинцам Бог дал право убивать русских? Да. Украинцам Бог дал право убивать украинцев? Русским Допустим, Бог дал право хорошо, убивать нам не русских? дал право. И что из этого Никому не дал следует? права. А зачем же вы Из, убиваете? это, из этого следует, Значит, не такая уж почему? Богом избранная страна Россия, если она убивает Нет, людей. да нифига не так. Нет, нет, не Не подведете так. к этому. Россия не нападала. Россия Не не нападала. нападала. И то есть, вот мой дядюшка с Мгм. Луганска, вот вам подтвердит все мои слова и скажет, А если что я 40 лет... Я Андрей из понял. Костромы никогда не врет. А если я 40 лет проживший в Луганске скажу вам, что Россия нападала, тогда что? Человек из чат рулетки? Да, человек Вы из это кто? чат-рулетки. Мне будет пофиг на эти слова. Потому что у К вас уже сожалению. сложилась своя, ну, я бы не сказал это картиной. Да, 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 да. Ну, потому что, знаете почему? Не потому что я вам не Мгм. доверяю, не потому что вы мне не понравились в плане общения, а Мгм. по одной банальной причине, потому что мы живем в информативном говне. Вот. Ну И да, это поэтому, правда, вы когда в нем человек, живете. И не только в информативном. человек, нет, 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 когда человек из Луганска приехал в Питер, из Питера подруга позвонила мне, Мгм. мы онлайн
пообщались с подругой, Так. с ее отцом, приехавшим с Луганска, которого я считаю дядькой своим. Угу. Вот, потому что я был свидетелем на свадьбе у нее. Так. Вот. Если И он мы сказал, что очень там дружили. не было россиян, россияне не нападали, вы ему свято верите. Конечно. Все, я понял, железный аргумент. Один человек сказал, что не было российских войск в Луганске, и вам этого достаточно, да? Почему один? Ну, все же паблики и СМИ, так Подожди, скажем, подожди, пророссийские трудят об этом. подожди. То есть, а А кому я вот, должен верить? Ну, подожди, расскажите. подожди, а своему Дайте, российскому дайте железный факт, вот железный факт, потому что, чтоб я просто сказал, железный факт, позвоню сейчас, да, железный факт. возьму второй телефон, А как ты думаешь, позвоню ваш российский суд, он правду говорит? в российский суд. Или врет? Я не знаю, я с этой системой вообще не Не знаком. знаешь. Главное, чтобы человек из Луганска правду говорил. А то, что ваш российский суд признал наличие в Донецкой и Луганской области российских войск, это не имеет значения, да? Ну, я думаю, это фигня какая-то, скорее всего. Ну да, потому что она не Как- укладывается в систему твоего мировоззрения, да? Да. Нет, Да. почему? Причем мировоззрение и накидывание на вентилятор. Есть факт. Дайте факт, любой факт, за который зацепиться. Я сейчас возьму второй телефон и загуглю и Возьми, посмотрю. возьми. Да, давай. Найди, у вас есть сайт судебное решение .рф или О, без нет, только не точки. буквы. Вот, извините, А, если с видео, то буквами я не дружишь, да? Да нет, видео не то, такого чтобы... нет. Из-за того, что документ это не видео. Хорошо. Подождите секунду. Документы это ничто, да, лишь бы видео было. Нет, дело не в этом. Дело в том, что сейчас 22:34, я уже должен спать как, ну, полчаса, так скажем, по расписанию. Ну так надо режим Потому что соблюдать. Что ж на ты секунду, нарушаешь сейчас я... режим? Да нет, режим так, как таковой. Сейчас, секунду. А что ты ищешь? Я не ищу, я сейчас блокнот открою, и вы скажете, что найти. Я завтра посмотрю обязательно. А, завтра? Вы же хотите Хорошо, я поменять? скажу. Ты же не будешь Вы- завтра вы- вы- смотреть. Обязательно посмотрю. Так там же Так. буквы в блокноте, как ты? Там же видео нету. В смысле видео нет? Вы же говорите, что это документы. Ну да. А ты ж с буквами, я так понимаю, не дружишь. Кто это сказал? Ну ты. Ты сказал, там же буквы. Нет, не надо. Нет, я к чему это сказал, что сейчас я не готов это читать. Потому что мне сейчас интереснее пообщаться, нежели чем втыкать. Мгм. Вот Да, в мы уже такие- вроде как бы пообщались, и так все где- ясно. где вот юридически написано там, и вы нашли какую-то подковырку, что а вот здесь вот, вот так. Весело, Подождите, очень я не знаю. весело. Главное Да. думать, что Россия Богом избрана. Дуновение ветра такое тебя посетило, да? И принесло Меня. тебе дуновение ветра такую мысль, Нет, что я больше скажу. Я больше скажу мужчинам. даже Смотрите. больше скажи, ну Вот. скажешь. Да. Ну скажи больше. скажу. Не только меня это принесло, это и вас принесло. Вот. И если бы вы выбрали правильную сторону, вот, не продавались за копеечку, за какую-то сраную копеечку. А, ты бы политинформацию Вот. хочешь Понятно? еще прочитать, да? Нет, это не политинформация. Нет, ну Это политинформация это не ко больше- мне, это к Скобеевой. Скобеева.
Запиши в блокнотик. Хорошо. Потому что второй раз... Скобеева. А ты говорил как-то... Ой, извиняюсь, вы говорили как-то... Да, можешь на «ты» называть. Скобеевщина. Да нет, я извиняюсь, я же извинился. Вот, это уж так я в мыслях своих куда-то пошел. Скобеевщина. То есть что это такое? Да, ушел и, по-моему, не вернулся. Да, Скобеевщина. А ты в блокнотик запиши, а завтра посмотришь. В Google вобьешь Хорошо, и хорошо, посмотришь, что это такое. хорошо. У тебя вопрос какой-то есть ко мне? Да, да. Давай, А, последний вопрос задавай, я пойду дальше, а то как бы это Вопрос вредно. такой. А, Вопрос. Почему так? Вот вы мне первый вопрос задали, почему Россия напала на Украину. Мгм. Так? Ну да. Почему Россия напала на Украину? Потому что вы дикая, Кому это? необразованная, недоразвитая страна. Ага, я понял. Ну, что ты, в общем-то, в нашем разговоре подтвердил. Да что вы говорите? Ну да. А, вот, я наоборот себя срисовал то, что Ну так это же нормально, когда в России наоборот, чем в другом мире. Понимаешь? ну ладно, каждый услышал то, что хотел услышать. Но я вам скажу, я во всем прав. Вот. Конечно, прав, кто бы сомневался. Главное Да, самому чувствовать свою правоту, правда? Больше ничего не надо. не самому себе, то есть, когда ты видишь, что наше дело правое. А как ты это увидел? Так нет, вы же пошли. Куда пошли? Ну, вы сказали, что все достаточно, вы поняли, что Россия в моем лице Россия необразованная страна, и вы пошли куда-то там. Недоразвитая, Сами. дикая, да. И в чем дикость? Дикость, в общем-то, в том, что ты здесь молол на протяжении всего разговора. Это называется Понятно. у людей дикость. У россиян это нормальным считается. Понимаешь, если Нет, есть... смотрите. Смотри, какая мысль. Вы... Не Да, хочешь давайте. выслушать? Нет, Когда конечно. в России собрались, ну, как бы в один коллектив, в одной стране люди, как бы это сказать, морально помешанные, то они кажутся Мгм. друг другу здоровыми. Когда человек со стороны смотрит на эту компанию, ну вот как я на тебя, то как бы диагноз очевиден. Но вам кажемся больными мы, так же как и психически больным людям, больным кажется доктор, но отнюдь не они. Это нормально. Это следствие Ну да, да, да. болезни. Совершенно согласен. Вот. Но вы, знаете, что я могу сказать в плане вас? Вот то есть от меня-то идет абсолютно алаверды. Вот, Что? в плане абсолютной алаверды. Знаете слово алаверды? Нет, не знаю. Вот, абсолютная взаимность. Угу. Вот. Но не в плане вас, как собеседника, а в плане людей, которых таких же, как я, миллионы, а таких же, как вы, тысячи. Угу. Как ты Вот. сосчитал? Э, Потому что я простой человек, а вы блогер. Я понял. Вот. Простой Вот. человек сосчитал, что их миллионы. Я понял. Да, да, Дальше да. не имеет смысла Вот, подождите, дайте мысль разговаривать. закончить, да, вот. Мысль можешь Смотрите, закончить? Уважаемые зрители, такого бреда я давно не слышал. То, что я сегодня услышал, ну, поток бессознательного, можно сказать. Это еще раз подтверждает мою теорию такую, да, о том, что моральное помешательство на России приобрело, ну, громадный масштаб. Кстати говоря, сегодня прочитал, что даже российские психиатры начинают бить тревогу, он ушел сам, начинают бить тревогу по поводу увеличения психических расстройств на России.
Даже они стали это замечать. Разговор этот комментировать, ну, как бы не имеет смысла, потому что нечего, в общем-то, комментировать. Сами посмотрите, сами посмеетесь или поплачете, я уж не знаю, кто как отреагирует на это. Мне и смешно, и грустно от этого. Пожалуйста, подписывайтесь на мои каналы. В описании к видео вы найдете ссылки на все мои каналы. Ставьте лайки, пишите комментарии, распространяйте видео на других ресурсах. Я вам буду за это очень и очень благодарен.